Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь та радіостанція fm програма Рецепти здоров'я я ведуча ведучала спрінчина. Сьогодні ми будемо говорити про таку недугу, як брадикардія. Що це таке? Її симптоми, причини виникнення? Ну, головне – це лікування. Ми поговоримо про це з гостем студії, який, з гостем студії, який завітав до нас сьогодні. Це Лісовенко Андрій Анатолійович. Доброго вечора. Доброго. Андрій Анатолійович, ми зараз вам продовжимо. Єдине, що я нагадаю нашим слухачам хто до нас додзвонитися до студії, це 906-100 та 095-27-50-100. Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, дзвоніть і у нашого лікаря ось, а ми з вами починаємо, Андрію Антоновичу. Отож, що це таке брадикардія? тому що особисто для мене це було слово дуже нове, але коли я подивилася, що це таке, то з'ясувалося, що ну все дуже просто, так а це просто коли серце повільно б'ється. Так Так, взагалі розкажіть, щоб люди, які не розуміються на цьому, зрозуміли, і в чому проблема, в принципі, чому це так небезпечно. Ну, смотрите, да, само слово брадикардия, оно как бы такое умное, что такое брадикардия. Угу. На самом деле, если его расшифровать, посмотреть на него, это э, очень редкое сердцебиение. То есть у многих людей, обычно это у людей пожилого возраста, наблюдается редкое сердцебиение. Это не, по, это не у всех угу. подряд. Но за частотой сердечных сокращений людям нужно всегда следить. Некоторые следят за этим. Обычно гипертоники, у которых высокое давление, они имеют тонометр. Они знают, с какой частотой у них пульс, потому что тонометр показывает. Угу. Но многие люди пренебрегают следить за частотой сердечных сокращений. И пускают это на авось. Но бродикардия броника это грозное заболевание. Почему? Но вот если мы посмотрим, сколько должно биться сердце в норме. Оно должно биться где-то 70 ударов в минуту. Угу. Это норма. Сердце – это насос. Если он работает 70 ударов в минуту, кровь, поста кровь поставляет кислород в головной мозг, головной мозг работает адекватно и нормально. Если частота сердечных сокращений падает до 40, то мы можем себе представить, что насколько меньше кислорода дойдет головной мозг. Да. Оттуда будет ишемия, и головной мозг он первый реагирует на урежение частоты сердечных сокращений. Возникает гипоксия, потеря сознания. То есть я к чему веду, почему так связываюсь с головным мозгом? Uh -huh. Потому что частые симптомы брадикардии – это потеря сознания и головокружение. У людей появляется головокружение – они лечатся у неврологов, списывают это на старость, потому что брадикардия ⁇ это заболевание людей пожилого. Mm -hmm. И реже всего удосуживаются посчитать свой пульс. Это всего-напросто редкий пульс и невозможность сердцу пить ткани, наши ткани кислородом. Mm -hmm. У кого возникает да. такое заболевание? Ну, Как я уже сказал, у, больше у пожилых людей. Почему? Потому что развиваю, разрастается соединительная ткань, на, ну, соединительная ткань, и она mm -hmm. может поражать ткани сердца, в том числе и его нервную систему. Оттуда идет урежение частоты сердечных сокращений. Также бывает у молодых людей редкие сердцебиения. Но это обычно после перенесенных заболеваний, после инфекционных заболеваний, после инфаркта миокарда. Угу. Кстати, сейчас инфаркт миокарда помолодел, оттуда и, частота сердеч... оттуда и частота сердечных сокращений у многих людей стала реже. И брадикардия начала появляться у людей более молодого возраста. Также бывает брадикардия у детей. Но это врожденные угу. аномалии, то есть да. дефекты развития Вони виявляються зразу у молодому возрасті, бистра лічиться, mm -hmm. ну теж оперативним путь. А скажіть, а я от перед ефіром читала, що бродоквардія може бути причинами раку головного мозку, чи це правда? Взагалі, що може стати причиною цього, окрім того, що ми вже тільки що говорили, то це може бути таким симптомом. Сама брадикардия не может быть причиной uh -huh. э, опухоли головного мозга. Ну, нет такой э, четкой, четкой, четкой статистики. Uh -huh. ну, или я ее не встречал, поэтому не могу адекватно ответить на этот вопрос. Но она мне, мне не появлялась нигде в печати. Uh -huh. Чтобы сказать, что еще может стать парадикардией. Ну, смотрите, мы так рассмотрим сердце сейчас как, ну как насос. Mm -hmm. То есть очень банально просто. Так. Сердце это насос. У него есть предсердие. это mm -hmm. как бы верхние отделы сердца, и желудочки нижние. Как работает насос? Сокращаются предсердия, кровь идет в желудочки, сокращаются желудочки, кровь идет в аорту и к организму. То есть это банальная работа насоса. Mm -hmm. У него есть механическая часть, это вот мышцы. А есть электрическая часть, как у того же насоса, которая, э, ну, электрическая часть – это иннервация сердца. Проходят электрические импульсы, угу. и эти электрические импульсы заставляют сокращаться предсердие и желудочки. То есть возникает импульс, сокращается предсердие, дальше кровь уходит в желудочки, импульс, сокращается желудочки. На любом из этих участков может быть обрыв цепи. Вот это брадикалия. То есть не сокращается адекватно, становится брадикардия, либо импульс идет от предсердий mm -hmm. к желудочкам, где-то обрыв цепи, желудочки не сокращаются. Оттуда редкое сердцебиение, оттуда потери сознания, окружения и дальше асимптоматика. Это вот так если на пальцах, объяснить, как работает сердце и что такое брадикардия. Mm -hmm. То есть это грозное mm -hmm. заболевание. Это не сокращение сердца. И потом остановка, смерть. Ну что? Окончательний... Так, це вже найстрашніше, що може бути. Та да, научок до цього не доводити. А щоб до цього не доводити, можливо, є якісь, от окрім втрати свідомості, є якісь ще симптоми, щоб людина зрозуміла, ну та якщо людина не, не рахує, скільки це там ударів на хвилину і не, не втрачає свідомість. Є ще якісь симптоми, які вказують на те, що це от саме ця хвороба. Да, есть. есть симптомы, я их назову самые основные, да. угу. а дальше уже люди будут под себя посрать, потому что не, не всегда люди теряют сознание. Угу. Вот если человек жил а, нормальной жизнью, давал нагрузку, и тут вдруг у него ни с того ни с сего, без боли в сердце появляется отдышка, угу. он не может выполнить ту нагрузку, которую вчера еще спокойно выполнял. Так. Раз. Это то есть, невозможность выполнить адекватную нагрузку. Появляется отдышка. Появляется головокружение. Угу. Слабость. То есть человек вчера выполнял нормальную адекватную нагрузку, сегодня он не может этого сделать. У него не хватает сил. Они говорят, сил нет. Он ко мне приходит, говорит доктор. Я не спрашиваю, что вас беспокоит. У меня сил нет. Вони приймають різні препарати, лечаться, п'ють трави? Ну, банально, посчитайте пульс. Я считаю пульс, пульс 40. Вот і симптоматика. Тобто, вот головокружение, потеря сознання, оддишка, mm -hmm. слабость. Разуміло. Скажіть, що потрібно робити, та, ну, окрім того, що йти до лікаря, та, я, який процес лікування? Довго тривалий процес лікування, чи, чи в залежності від того, на якому етапі людина до вас прийшла, як взагалі лікується воно, і чи потім людина повертається до нормального способу життя, чи це вже от, наприклад, як з інфарктом? Ні? Ну, смотрите, то якщо у человека появились эти симптоми, треба обіцятися завжди. Всегда... Вначале к лечащему врачу, угу. в данном угу. случае к участковому, к семейному терапевту и рассказать о симптомах. Семейный терапевт он дел, назначает больному банальное обследование, это электрокардиограмма, <сосы> и просто посчитать пульс. Есть еще более сложные обследования, но они доступны в Черновцах. Это монитори, э, мониторирование ЭКГ по Холтеру, Это суточная кардиограмма. Mm -hmm. После этого обследования у доктора уже не возникает затруднений выставить диагноз. Если там брадикардия, либо... Полная В-блокада, то есть кто-то может сл слышал такой диагноз у себя, потом буду немножко mm -hmm. перечислять. Это полная В-блокада, это а атриовентрикулярная блокада второй степени, это синдром слабости синусового узла. Если такие диагнозы есть, э пациент должен обратиться ко мне для дальнейшего лечения. Лечение только одно, оперативное. Не, не, стоит. Никакие таблетки, никакие пилюли, настойки, никакое время не лечит это заболевание. Если не начать лечить вовремя, не, не будет оперативного лечения, то человек умрет. Будем говорить прямо, это смертники. Як ви лікуєте? Розкажіть, що ви робите, а, і чому я бачу, що ви принесли а, якусь річ. Я не Прилад. знаю, як вона ви... Прилад, так. Що це таке, і як ви взагалі лікуєте? Щоб людина зрозуміла, що це не страшно, а навпаки, а, треба звертатися до лікаря, і це навпаки продовжить життя і немає чого боятися. Смотрите, лічення заболівань, то тобто, тех, що я перечислив повною mm -hmm. атриовентрикулярная блокада, синдром слабості на особенно если она сопровождается потерями сознания лечение только одно оперативно это имплантация кардиостимулятора uh -huh. кардиостимулятор ну если будет видно у нас э, в эфире это вот такое устройство это батарейка это как бы машина электронная машина здесь находится и батарейка и компьютер что делает кардиостимулятор ну, может, я вначале расскажу, как его да, и, так, ставят, я -то а, а, это... а потом уже мне будет проще рассказать, угу. как, что да. он делает. Значит, кардиостимулятор ставится только но операция проходит под местной анестезией. То есть делается небольшой разрез подключичной области, где-то 3-4 сантиметра. Угу. Через вену вот эти электроды мы ставим в сердце. Болевой чувствительности в сердце нет. То есть пациенты, которые идут на операцию, им не нужно бояться, потому что они обезболивание местные, мы всегда с ними в контакте. То, что я эти электроды ставлю в сердце, они просто uh -huh. То есть для пациента операция совершенно безболезненная. Некоторые пациенты даже не понимают, что уже операция закончилась. Всего... Двоих Людей им по 80 лет. То есть, так говоря о возрасте, да. когда надо да. ставить. 80 лет э, они теряли сознание, эти люди. Ритм сердца был 3 минуты. Что им дать умереть? Ну, как бы нелогично. Интересно. 80 лет. Ну и что? Мы прооперировали, они уже ходят, двигаются. Так вот, э, дальше что же делает этот стимулятор? Uh -huh. Я так перескакиваю с Так. Что же делает этот кардиостимулятор? Электроды вкручиваются, как я уже говорил, один в предсердие, один в желудочек. Uh -huh. И кардиостимулятор контролирует работу сердца. Если сердце сокращается само, кардиостимулятор следит за ним. Но как только возникает редкий ритм, стимулятор посылает импульс и заставляет сердце сократиться. Uh -huh. То есть мы восстанавливаем стимулятором адекватную, нормальную, синхронную работу сердца. Точно так, как было до болезни. И человек может, ну уже после имплантации, он поднимается с кровати через два часа и выполняет адекватную нагрузку, то есть ту, которую он выполнял до появления болезни. Они ходят по лестнице. Ну, и они ходят по улице, то есть я их заставляю даже делать эту нагрузку, они боятся немножко, говорят, угу. ну как мы же ходить не могли, говорю, идите, идите, они приходят, говорят, вы знаете, мы поднялись на лестницу, вообще одышки нет, слабости нет, многие в это не верили. Но стимулятор для того и создан, чтобы вернуть человека к полноценной жизни. Скажіть, тільки по старшим людям робити такі операції, чи на жаль, є і молоді люди, які також ходять з такими приладами в серці? Ні, є к сожалению, становиться все більше і більше. Тобто, якщо раньше молодим людям люди, это было как исключение із правил, то сейчас ну ми стаємо чаще. Потому что ну, 40 лет, 35 лет они уже ходят с кардиостимулятором. Но хорошо в новых кардиостимуляторах то, что срок службы этих стимуляторов 17 лет. Угу. То есть сам срок службы 17 лет. То есть 17 лет человек застрахован от внезапной смерти. И я думаю, что это довольно приличный так. срок. Потом через 17 лет его можно заменить. Uh -huh. поставить новый, но ну, уже я думаю через 17 лет будет совершенно новый стимулятор, который запас будет еще да, больше. Поэтому так. я думаю, что это хорошая, так хорошая страховка жизни. Uh -huh. Но стимуляторы бывают различные, бывают однокамерные, бывают двухкамерные. То это есть, зависит от того, якобы дине ситуация, да? Чи... да uh -huh. Это в зависимости от того, какая какая болезнь. Uh -huh. То есть некоторым людям показаны только однокаменные стимуляторы. То есть у пациентов, у которых есть фибрилляция предсердий, то угу. есть предсердия уже не работают, а ритм желудочки редкий, то в предсердии нет смысла ставить электрод, потому что они уже не работают. Тогда ставится однокаменный кардиостимулятор, угу. восстанавливается ритм, и в человек живет дальше. Новое поколение стимуляторов очень ну, если так сравнивать даже с лет 6-7 назад, смотрите, так. очень шагнули вперед. Шагнули вперед, почему? У них есть э э сенсоры. То есть эти стимуляторы могут при нагрузках задавать ритм. То есть, У -у -у. если человек бежит, то сам стимулятор будет учащать сердцебиение, имитировать нормальное сердца при нагрузке. Это сенсоры на движение, есть сенсоры на эмоциональную нагрузку. То есть иногда, ну, как молодые люди, там болеют футбол. Ну, так. футбол смотрят, Они же не двигаются, сердцебиение у них учащается. Угу. Вот уже новые стимуляторы реагируют и на эмоции. У них есть особые датчики. Ну, мы не будем вдаваться в технологии, но угу. смысл в том, что человек эмоционально э, возбудится, и сердцебиение, стимулятор задаст ему также ритм. Тості, це совершенно нова машина, щоб ми поняли. Людина, коли приходить до вас на операцію, вона, ви її рекомендуєте який стимулятор встановлювати? Да. Я маю на увазі за новітніми технологіями? Чи людина може вибрати собі за ціною і. А как это происходит? Смотрите, смотрите, ситуация такая. Есть много производителей, uh -huh. которые выпускают стимуляторы. Но мы работаем только с лицензированными на Украине фирмами. Uh -huh. Это немецкие фирмы, американские фирмы, французские фирмы. Цены у них не сильно отличаются. Я рекомендую пациенту какой тип стимулятора однокамерный двухкамерный угу. и предлагаю то что есть на рынке украины пациент я говорю о плюсах минусах каждого стимулятора ибо я их знаю и ну естественно зависит ценовой политики сколько он стоит а пациент уже выбирает, выбирает тот который ему подходит но какой ставить Рекомендую я, я не иду на повод, что хочу тот, то, если то, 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 то. говорю вам только этот, обычно не соглашается, тому що uh -huh. ну, доверяют і самому вибрати стимулятор очень проблематично. Yeah, Поэтому, и его еще нужно обслуживать. То а есть... яким чином його обслуговувати? Тобто людина протягом 17 років ще має його якось обслуговувати? Да, да. Смотрите, после того как имплантируем кардиостимулятор, мы выписываем больных для наблюдения к врачам uh -huh. и все, какие у них есть заболевания, лечат также врач-терапевт. То есть тоже давление, ну что там мне еще, грипп, кашель, uh -huh. неврологические какие-то ситуации. Но раз в полгода, так как я говорил, что это электронный компьютер, да. его нужно проверять, чтобы не дай бог не было сбоев. Uh -huh чтобы смотреть, как работает сердце. Они приходят ко мне, это занимает 5-10 минут, без всяких вмешательств, есть специальные приборы, они прикладываются к месту имплантации кардиостимулятора, выдается полная информация о работе сердца и стимулятора мне на компьютер, через 10 минут я говорю, что да, все нормально, идете дальше. Угу. Либо пациенты бывает, бывают упадут, некоторые бывают бьет током, ну все в жизни бывает, ломают руки, uh -huh. идут на какую-то другую операцию. Я их всех настраиваю, чтобы они после вот таких случаев приходили ко мне. Uh -huh. Мало ли, что может повредиться. Они не боятся, они приходят, они иногда з -з звонят, говорят, я там ударился стимулятором, можно приду, можно. Они приходят, я выделяю 5-10 минут и успокаиваю, говорю, все работает, потому что бывали случаи. Ну, очень нехорошее, когда они шли к массажистам, и массажисты так делали массаж в области имплантации стимулятора, что отрывали электроды. Ничего ну, особенного? бывает, но обычно я предупреждаю так. своих пациентов, это, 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 к счастью, это единичный случай, угу. который был в моей практике. Скажіть, а сама брадикардія а внаслідок чого вона виникає? Це спосіб життя, це вроджені вади, от ми говорили, це ну, от від чого вона виникає? Що причиною стає? Ну как я вже говорила, є заболевання, які приводят к брадикардії, Це перенесенные інфаркти, это інфекционне заболевання, є врожденні uh -huh. причини. Это дефекти між перегородки. То есть это то, что дала природа. Есть приобретенные заболевания. Вот здесь, здесь. очень часто бывает передозировка какими-то лекарствами, которые приводят к возникновению брадикардии. Угу. То есть нужно очень скрупулезно относиться к лекарствам, которые пьете. Так. То есть нужно читать инструкцию, несмотря на... Все, все, все рекомендации. Нужно читать инструкцию. Бывает это такое. Возраст. Возраст это когда, я говорю, разрасталась соединительная ткань. Она просто, соединительная ткань, я так грубо говорю, перерезала эти электрические провода в сердце. Угу. Ну, как, как банально, идет к выключателю свет. Соединительная ткань как ножницы. Перерезала, и света нет. Сколько, как я говорю, порошка не сып. Не появится. Ну да, к тому, что сколько таблетками не корми, провода не срастутся. Ставить стимулятор. И еще много зависит от, ген от генетики. Если смотреть опыт по кому ставил стимуляторы, даже фамильная зависимость, то есть это генетическая, они не знают друг друга люди, но там фамилия. Петров. Это не то, что именно у Петрова uh -huh. пришло на ум Петров. Значит, у многих Петровых есть полная блокада, есть брадикардия, хотя друг друга они не знают. Я просто по фамилии смотрю Петров, а Петров, Петров, Петров. То есть это генетическая зависимость, на котором предрасположенность, на которую мы повлиять не можем. Поэтому вот такая ситуация у кого возникает брадикардия да? скажите а курение алкоголь это тоже в... че че от те факторы тут не влияют ну понимаете курение это, на это, інше, это, а это, вже... это, это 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 бич нашей современности поэтому курение может способствовать Угу. другим заболеваниям, которые приведут к брадикардии. Угу. То есть курение способствует инфаркту, инфаркт, так. брадикардия. Сприяется. То есть курение – это ВИЧ. Алкоголь, злоупотребление – это плохо. Так. Угу. У нас есть телефонный дзвеночек, мне подсказывают. Доброго вечера, мы вас слушаем. Добрый вечер. Доброго вечера. А скажите, пожалуйста, вот есть еще среди стимуляторов российского производства и импортные. Многие советуют российские, так как они дешевле. А скажите, что лучше, какие лучше ставят стимуляторы? Спасибо. Спасибо за вопрос. Ну, что касается производителя, здесь мы говорим просто о производителе. Называющие... Да, не называющие фильмы российские импортные, банально. Если мы будем сравнивать российские стимуляторы с импортными стимуляторами, ну, мне так вот тяжело сказать. Можно я перейду на машины? Можно. То есть российский стимулятор это примерно запорожец импортный стимулятор, это уже начинается от э, volkswagen mercedes uh -huh. Что касается, э, ну то есть, если вы купить запорожец или ну, поставить в грудь от, uh -huh. э, прибор, от которого зависит ваша жизнь, от запорожца или от, мерсед... а, от Мерседеса, uh -huh. э, это что касается качества. Ну как бы вот так отвечу. Э, плюс программное обеспечение. Программное обеспечение импортных кардиостимуляторов это компьютер с многими параметрами. То есть я могу влиять на э, сам стимулятор, выбирать множество диапазонов режимов стимуляции, колоссальное множество. То есть uh -huh. я могу индивидуально импортный стимулятор подстроить под потребности пациента uh -huh. до миллисекунды. То есть мы можем выставить до миллисекунды все. С российским стимулятором есть параметры, которые мы не можем нарушить. Плюс электроды. То, что после замены стимулятора должно еще служить. Mm -hmm. То есть стимулятор через 17 лет и должен убрать, прикрепить его к тем электродам, которые остались. Разумело. Российские электроды ну, проигрывают, к сожалению, импортным электродам в, в качестве. И по цене. Они не так сильно отличаются в ценовой политике. Потому mm -hmm. что стимулятор российский не служит 17 лет и надо будет поставить два стимулятора две операции перенести да. два стимулятора приобрести да. вместо одного вот, вот считайте Я зрозуміла. Я думаю, що е, слухач чи глядач, який до нас дозвонився, теж зрозумів. На жаль, ефірний час дуже швидко е, плине, і у нас вже його практично немає. Я тільки хочу нагадати, що у нас в гостях був кардіохірург Лісвенко Андрій Анатолійович, і ми говорили про брати кардіо. І це була програма Рецепти здоров'я. Ми зустрінемося з вами в середу о 18.30. Дякую, що були з нами. І будьте здоровими. До побачення. Ukraina jak słońce lubisz. Jak witer i trawy i wody. W godzinę szczęśliwą i w radość myślą. Lubić w godzinę nie chodzi. Lubić Ukrainę. W śnie i w niebie. W śnie i w swojej Ukrainie. i mówię. I mówię, i słowo mówię. Wśród przyjaciół mo Wsadzam i śpiewam. Wszyscy jednym na Lubić Ukrainę. Z sercem swoim. Es wieeme svolime deran Європа це не тільки географія, це ідея, ідея, яка змінює суспільство зсередини, яка дає суспільству гідне правосуддя, вільні медіа, соціальні можливості. Європейська ідея це людська гідність. Не громадяни існують для держави, а держава для громадян. Європейська ідея це конкуренція. Монополія веде до занепаду. Конкуренція веде до розвитку та нових ідей. Європейська ідея це чесні суди. Виграє справу не той, у кого більше грошей, а той на чиєму боці. Потому Европа – это не только география, это идея. Идея, которая изменяет общество с